Словом. И мы неприемно сейчас раз разом с нами Наша красавица, ведущая Маша Ефросинина Здравствуй, мой дорогой, любимый Моя гордость, мое сердце На протяжении уже стольких дней, мой дорогой Майдан Здравствуйте Я здесь, потому что я не могу здесь не быть я здесь именно сегодня, потому что мне кажется, настал очень переломный момент. Мы долго здесь, нам холодно, мы устали, и мы переполнены разной информацией. Нас пытаются запугать, сбить с толку, посеять сомнения. И поэтому я здесь. Не для того, чтобы агитировать, ребята. Не для того, чтобы занимать какую-то политическую позицию. Я здесь, потому что я часть вас, а вы наша самая главная гражданская позиция на весь мир еще раз проговорить то, почему мы здесь стоим, чтобы никаких сомнений не было, несмотря на то, что нам предстоит в ближайшие дни. силу и дух Майдана прочувствовать. Всем тем, кому говорят, что здесь находятся люди, которым нечего терять и нечего делать. Мне есть что терять. Вы знаете, мне лично есть что терять. Среди вас находятся мои друзья, знакомые, коллеги, которым тоже есть что терять. Люди из малого, среднего, большого бизнеса. И я здесь, потому что я хочу получить свое право дальше иметь возможность трудиться и развиваться. Мне хочется, да, мне хочется трудиться на благо собственной жизни, на благо своей страны, но не на чье-то личное благо. Я хочу получить свободу, это правда, свободу развиваться здесь, в этой стране. Я хочу, чтобы мои в этом всем разбираться, чтобы она, как и все ваши дети, не хотели уехать отсюда. Чтобы они верили, Я хочу, чтобы наши дети не думали, что где-то за границей лучше лечат, лучше кормят, лучше образование, лучше оденут и обуют. Я хочу, чтобы мы дали им то будущее, чтобы они видели его здесь. Все эти перспективы. Правда хочу. Поэтому я здесь и поэтому я не могла к вам не выйти. И я... все мужчины обратиться к женщинам, к вашим милым женщинам, к... ко всем тем, которые сейчас стали больше, чем женщинами. Потому что на вас по-прежнему дети, на вас семьи, работу никто не отменял. На вас ваши мужчины, которые устали, которые борются, которые держатся. Многие из них здесь ночуют и живут, я это знаю. Поэтому, дорогие мои девочки, надо держаться, надо верить, надо давать мужчинам тепло и любовь. Надо оставаться красивыми, потому что наши мужчины всем говорят, что украинки красивые. Надо им улыбаться. Надо быть сильнее, девочки, надо не бояться. Я тоже пережила очень страшную ночь с 10 на 11 декабря. Все, чьи мужья здесь были на этом штурме баррикад все знают, о чем я говорю. Это когда сидишь и не знаешь, вернется ли отец твоего ребенка невредимым. Поэтому я вас очень прошу, объединяйтесь, верьте, молитесь за тех мужчин, которые сейчас очень много должны пережить в ближайшие дни. Вот так, друзья мои, я правда знаю, чего я хочу и почему я здесь каждый из вас, и если мы будем знать, верить, и никто нас из этого не вышибет, у нас все получится. Слава Украине! Слава! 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 Слава!